Доброе утро, друзья. Доброе, осеннее, слегка прохладное, но по-настоящему доброе утро. Сегодня мы на востоке области, сегодня маленьким составом выехали на разведку. Наша цель сегодня красавцы-мухоморы. Для чего нам мухоморы? Будем делать мухоморовку. Вот такие вот красавцы, вот такие красивые. Как делать саму мухоморовку, мы расскажем в одном из следующих видео. Но пока они растут, вот такие красавцы, собирайте, рекомендуем. Составные болезни и куча всяких хворей лечит. Итак, мы начинаем. И в первую очередь, ребята, на что надо обратить внимание, у мухоморов собираются только шляпочки. Вот такие чистые, зачетные шляпочки. Итак, мы начинаем. Ребята, и хотя основная наша цель это, конечно, мухоморы, вернее, моя цель. Я не говорю, что ребят, которые в выезде, но как вот можно пройти мимо вот таких вот полянок, вот таких вот белых. Смотрите, какие зачетные они стоят. Вот такие вот красавцы. Это же, ну, не описать. Не описать свой восторг, когда вот таких вот встречаешь. Вот таких вот красавцев. Смотрите, они какие. А какие карапузики лезут. Кстати, обратите внимание. Польский белый, какой классный. Вот такая семейка беленьких. Классных, четких, беленьких, бодреньких. Смотрите. Вот какая семеечка. Вот такие вот красавцы. Это же классненько, классненько, классненько. Очень. Когда они вот такими семейками, вот такие кучечками. И вот такие карапузики еще лезут. Здоровско, здоровско. Не мухомором единым жив человек. Мухоморы четкие. Вот-вот, они только молоденькие. Самое время их собирать. Они вот семейками. Николай, пока вы тут видосы снимаете, меня сейчас кабаны сожрут. Они пробегают. Офигеть, вот это поворот. Сейчас подойду. Вот это поворот. Ребята, с кабанчиками мы разобрались. Они, по-моему, не меньше Юли испугались. Там 3 кабанчика мимо пробежало, завизжало. Ну, как-то так. Ну, что ж, это лес. Не шутки. Вот такие беленькие стоят. По мху. Обалденно четкие. Обалденно. Обалденно, где у него ножка там. Да, корявая ножка. Ну вот. Он плотнейший, он чистейший. Да. Вот рядом его собрат стоит. Вообще по мху интересно собирать. Они вот такие стоят. Вот такой вот, а ножка у него уходит вон аж куда. Вот она какая. Какой красавец. Здоровское начало дня, здоровское, конечно. Полянки осеннего белого очень радуют. Зачетнейший белый, пусть и даже слегка погрызенный, но он вот такой вот красавец. Обалденный красавец. Вот они, молоденький вот такой вот. Классненький гриб. Это вообще вот такой обалденный. Как он смотрится, как на картиночке. Зачетнейший белый гриб. Такие вот боровики. Вот такие обалденные, ребятки. Вот такие. Это же
Представляете, какой он? Ух, вот давлю, его даже не продавить. Это ж обалденно. Зачетный осенний белый. Здорово. А беленькие чередуются вот с такими четенькими подосиновиками. Вот такими здоровскими. Вот они какие. Вот малипучки лезут. Небольшие дорожки из подосиновичка. Это ж здорово, ребята. Вот такие вот солдатики. Обалденные. Радует то, что шлепунов почти нету. Больших переростков нету. Гриб идет хороший, бодрый. И самое главное, его нету червивого. Он идет, он большой, но он не червивый. Это здорово. Наверное, процентов 90 такого, что чистый-чистый. Это радует. Отличнейший белый. Отличнейший. Вышли на край болота. Такая обалденная полянка. И рыжик, настолько переросший рыжик, даже не ожидал. Смотрите, вот какие лопухи. О, подосиновичек стоит солдатик. Пусть растет. Пусть растет, дружок. Но рыжика даже не ожидал увидеть тут. Вот такие лопушки. Вот такие лопушки. Рядом маленький. Смотрите. Видите? Оранжевую каемочку по краю ножки. Ну, это показывает, это чистый-чистый рыжик. Вкуснейший гриб. Вот таких бы побольше. Да в засолочку. Это было обалденно бы, конечно. Но маленькими кучками, к сожалению. Чуть-чуть поздно пришли. Блин. Ну, Калининградская область знаменита своими дождями. И ничто не предвещало вот такого развития событий. Неожиданно пошел дождь. Что сказать? Грустно. Будем выбираться в сторону машины. А белые-то попадаются. Кстати, что-то сейчас шли и вспомнили наше приключение сегодняшнее с кабанами. Но Юля испугалась. Будем говорить так, существенно. Если бы вы знали, сколько за время существования банды, сколько раз мы попадали во всевозможные передряги с животными. И каких мы животных только не видели. Вот такие красавцы. Кстати, продолжение разговора. У нашей банды есть даже друг, если можно так его назвать, барсук, знакомый. Зовем его Петрович. Живет он в лесу, близ Егерсдорфа или Междуречья по-современному. Довольно часто бывает такая ситуация, заходишь, а там есть настилы деревянные, типа выложено типа гати. И он впереди такой идет, с задницей толстой, крутит, такой наглый. Несколько раз были случаи, что мы бандой поднимали лосей, видали обнаглевших волков, бегущих вдоль дороги.
Хорошо, что в нашем регионе хоть медведи не водятся. Но, правда, говорят, сейчас рыси много развелось. Ну вот что не видали, то не видали. Может быть, на наше счастье, и слава богу. Кстати, ребята, я ранее говорил, что собирать надо только шляпки. Шляпки для изготовления мухоморовки. Но будем говорить так, чуть-чуть утрировал, шляпки собираю только я. Извращаюсь, так сказать. В шляпках наибольшее скопление ингредиентов, полезных веществ. Если мухоморов мало, для мухоморовки можно собирать и с ножками. О том, как делать мухоморовку, мы расскажем позднее. Калининградская погода все-таки, ребята, непредсказуемая. Только что прошел дождь. 20 минут и опять солнце. И опять небо без облачка. Вот какие тут прогнозы погоды могут быть. Солнышко выглянуло. И появились сразу грибочки. Вернее, они были. Но их не было видно. Какие же они все-таки четкие. Вот такие красавцы. Кучками, маленькими кучками. Вот стоит такой красавец. А вон еще один. И рядом нужный нам мухоморчик. Здоровско. По краям мелколистника опять пошли подосиновики. Вернее, они были красавцы, они были. Просто пока шел дождик, затянуло небо, и их просто не было видно. Вот они какие, как светлячки. Торчат вот такие вот красавчики. Вот они. А чем дальше в лес, вернее в кусты, тем их больше. Вон они. Вон они, вон они, вон они. Дальше не полезу, трава сырая. Красавчики беленькие. Целыми дорожками. Какие. Вот они. Вот они какие зачетники. Душа-то как поет. И все-таки, ребята, калининградский лес, он прекрасен. Калининградские леса, они прекрасны. Самое интересное, у них они все в шаговой доступности. Самое большое расстояние это Краснознаменск, порядка 160 километров от города. На этой ноте мы будем заканчивать. Всем спасибо за то, что попутешествовали с нами, походили с нами, пособирали грибов. Подписывайтесь, ребята, на наш канал. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. Задавайте вопросы, мы на них ответим. Собственно, сегодняшним выездом более чем доволен. Сегодня он был очень продуктивен. Вот это внизу мой результат. Вот такие наши симпатичные бандосовские ведра. И вот такой симпатичный урожай я сегодня собрал. Ну, сегодня сейчас придется еще ставить мухоморовку. Посмотрите, она какая красивая. Всем спасибо. Общий результат, ребята, я показывать не буду. Сниму лишь ведра одного из участников. Вот такой вот зачетный гриб.